Вы взяли сундук? Норрингтон унес, чтобы отвлечь их. Ты слишком сильно тянешь! Ты тянешь слишком слабо! А где командор? Отстал! Успокой его дух, Господь. Предаваться горю нельзя. Зато ты с нами опять, и горизонт снова чист. Иисусе, спаси нас. Да, я разберусь. Эй, рыбья харя! Не твое? А? Каракатица! Порядок! Вернуть должок хотел, да, глупый ты слизняк? А что тут есть? Баночка с землицей, баночка с землицей. Что в ней, угадай-ка? Довольно! Право руля. Право руля! Пустить его любимую жемчужину на дно. Спасайся! Спасайся! Дай им жару и скорострель. Есть, капитан. Давай, детка! Ну что есть мочи! Как будто отстали! Да, обошли их! Мы быстроходней! В Бейдевинт он нас обгонит, но на Фордаке у него шансов нет! Преимущество у нас. Да! Их не достать! Прекратить погоню! Трави шкоты! Рифи паруса! Мы отступимся! Остались с носом! Мой отец все еще там. Мы быстроходнее и сможем одолеть. Надо дать им бой. Что биться лучше договориться, нужен только весомый довод.